Приехала к нам Yamaha F5. Да, F5. Ну, они F5, F6, F4, они в принципе одинаковые. Значит, была проблема у человека. Вот масло превратилось в эмульсию. То есть пробита была прокладка под головкой. Вот металлическая вот эта прокладочка двухсоставная. Значит, и еще плюс с водяного клапана. Фу! И шел дым вместе с водой. Вот такая беда была. Сейчас, значит, была снята головка. Была поменена прокладка здесь, прокладка под блок, полностью под нижний. Потому что они так не меняются, когда полностью мотор снимать. Ну, сейчас будем проверять. Так, мотор уже я немного прогрел. Сейчас вот это второй запуск. Первый запуск это я запустил и не глушил. И сейчас второй. Все на минимуме. Так, смотрим. Вода идет ровно, без вырывания каких-либо других газов. Это значит, что все прокладки целые, все обжалось. Сейчас вот сюда. Все замечательно. Ну, отсюда ясно идет, потому что это сообщается с выхлопным дэйводом, но давление воды перебьет его. Так, и здесь смотрим на масло. Промывочное масло. Сейчас оно моет мотор полностью и берет оставшиеся микрокапельки, все эти, что-то убирает. Я его потом сливаю и заливаю хадовское хорошее.